Так, всем привет. Дома у меня сейчас вот так. Там редизайн у меня моя делала мебели. Прикольно получилось. Вот столешница, ребят, вот я что снимаю-то? Это вот нижняя часть вот этого портала. Вот, это глянцевый керамогранит. Вот она склеена уже на Тенакс без каркаска. Весь буду клеить также на Тенакс. Наружный шов, наверное, куплю Diamond. Вот бока зарезал. Их надо запиливать. Вот этот бок и вот этот бок. Верхняя столешница тоже надо запиливать под 45. Вот. Что думаете вообще по этому поводу? Ни у кого не видел, себе решил сделать. Может, я безумен? Вот такой очаг. Вот он туда. Пишите, мне интересно ваше мнение.